здравствуйте меня зовут сергей мищук и я эксперт по работе с энергетикой выгоранием и оздоровлению людей и сегодня я хотел бы с вами поговорить о энергии воли или о силе воли и это такая интересная вещь про которую многие слышали все ее хотят но практически никто ничего не знает да? И давайте сегодня попробуем с этим вопросом разобраться более детально что же такое сила воли Ну, как вы помните в одном из видео, я говорил о том, что сила – это слово русское, которое ну, в современном мире заменено на слово энергия. Да? То есть, как бы просто, что сила воли более такое четкое выражение, э укорененное, которым мы будем пользоваться. Итак, сила воли – это некоторое наше внутреннее наполнение. Если мы говорим там о, о нем как о энергии или как о некотором э количественно измеримом показателе, да, то, тогда, соответственно, внутри должен быть некоторый ящичек. У кого-то кувшинчик у кого-то кастрюлька а у кого-то вагончик да, то есть которым он наполнен под завязочку этой силой и если мы смотрим на то что в чеке происходит и то как он живет и какие вещи он делает то мы видим что многие вещи ему приходится делать применяя усилия и соответственно вроде бы тратя эту силу я сейчас говорю вроде бы, да, то есть не просто так, а специально это не слово паразит, а некоторая такая м подводка к тому, что на самом деле, если мы не знаем, что такое сила воли, то мы работаем на допущениях, на моделях. Да, то есть, и я хочу просто эту модель обрисовать. То есть, давайте представим себе первый мир, да, то есть первый мир, как будто бы внутри нас есть какой-то ящичек или кувшинчик, и в нем налита сила воли. И вот она там плескается, да. И что получается? Получается тогда, если мы говорим о э, силе воли, как о некотором нашем внутреннем наполнении, то для совершения дел, которые нам не нравятся, например, ходить на работу, э, встречаться с партнерами э, или с клиентами, или с конкурентами, или с начальством, и проводить с ними там какие-то длительные переговоры, вот, где то, что не нравится, да, оно у нас будет эту силу забирать. То есть, условно говоря, тут есть какой-то краник дел, это не особо умею рисовать краники, ну вот что-то такое, да? Вот, и из него она капает. И, условно говоря, да, то есть если э, мы говорим про силу воли вот в этом понимании, да, то есть дел у нас все время много, это капает, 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 такие капли уже большие, начинают идти такие, да, то есть. И эта сила очень быстро тратится, и в результате мы получаем таких выгоревших пустых людей, которые такие, иди на переговоры... Там делать домашнее хозяйство, как говорят женщины, а там, а, ну так что, это, там стирка, уборка, там воспитание детей – это фигня, такая женщина, такая домашнее дело. <говорит> ну то есть, как бы уже сила это заканчивается, да? Как будто бы получается, что что у нас э, э, эта работа идет только тогда, когда мы этот кран открываем. Если источник не бесконечен, то он со временем заканчивается. Ну, в принципе, знакомая для очень многих людей ситуация. да, то есть и Получается, что тогда нам нужно где-то искать наполнение. Наполнение мы не знаем, как искать, потому что мы не знаем, что такое же вот это сама по себе эта сила. Мы знаем только то, как ее тратить. Да? И это такая первая модель. Вторая модель, которую я хотел бы вам представить, она в тренерской в бизнесовой среде представлена в виде выключателя. То есть как будто бы есть такой выключатель. А, то есть и сила воли, да, то есть это как будто бы некоторый поток, да, то есть мы же живем э, вот в другом мире, да, то есть вот в этом. То есть тут был мир э, внутренних сосудов, а вот тут вот, мир потоков и энергии. И мы живем в мире, где все время есть потоки энергии, и сила воли — это одна из ниточек ткани бытия, которая где-то там через нас проходит, но она работает как электрический свет в комнате, то есть э, но выключатель поломан. Тут вот в этой модели, да, то есть есть что? То есть сила воли — это вот так вот мы нажимаем, Свет горит, делаются дела, моется посуда, там, э, э, ходится на работу. Да, то есть на это все тратится сила, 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 и там какой-то момент тук. Да, то есть э, сил не стало. Выключатель выключился, и опять темнота. Да, то есть сила воли это как будто бы некоторый свет, который работает только тогда, когда мы удерживаем кнопку. Да, а когда мы кнопку не держим, то сила воли не работает, поток не идет. Да, то есть, и, соответственно, на это тоже тратится некоторое усилие. Для чего я рассказываю про эти модели? Я рассказываю про них для того, чтобы вы поняли, что люди долгое время думали о том, что же такое силы, что такое именно сила воли. Исследовали это, тратили на это силу свою другую какую-то время. Ну, непонятно, чего добились. Мы будем подходить с другой стороны. Мы будем подходить со стороны практического применения. То есть, если мы подходим со стороны практического применения и понимаем, что нам нужны, например, физические нагрузки. Мы должны пойти в зал, мы должны от, э, восстановить свои суставы, мы должны оттренировать атрофированные мышцы там, брюшного пресса, чтобы животик не отвисал, ну или сделать какую-то работу над своим телом. Нам для этого нужна сила воли. Да, то есть, и нам уже все равно, как она будет там, в кранике или в выключателе, нам она нужна уже сейчас и много, потому что ее реально не хватает. <laughs> где она, где она, где она, да? И в этом отношении, да, то есть то, как я уже говорил, нам могут помочь традиции и э, другие культуры для того, чтобы взглянуть на мир с необычной стороны. И если мы смотрим на мир со стороны традиции, то та сила воли, которую мы понимаем э, в практическом применении как некоторая сила для совершения дел, которые нам не особо нравятся, она не существует. То есть силы воли нет. То есть все, что у нас есть, когда мы идем в зал, когда мы делаем переговоры, у нас есть некоторая паутина. Что это за паутина? Например, если это паутина работы, то у нас есть желание, например, отдать долги. Для этого нужны деньги. У нас есть желание поехать в отпуск. У нас есть желание... Купить себе какой-то подарок. У нас есть желание сделать приятно близким. У нас есть просто ну, как бы желание жить в квартире под, под какой-то крышей. Да? То есть, чтобы у нас был дом, э -э, еда. Вот. Ну, там одежда, понятно, разные всякие такие штуки. Ну, еще, может быть, какие-то предметы роскоши и удовольствия. И вот когда мы посмотрим в себя по-настоящему, то мы поймем, что вот эта вот точка, в которой мы выбираем все-таки заниматься делом, которое нам не очень нравится, но оно приносит нам деньги, оно вообще никакого отношения к тонким силам не имеет. Это всего лишь равновесное наших желаний. То есть наши желания нас дергают в разные стороны, закручивают в паутину, и мы все, что мы можем сделать, это вот какую-то точку долбить, которая более-менее будет выравниваться. То есть если потянет одна сторона, мы будем работать из-за долгов. Если потянет другая, мы будем работать, чтобы хорошо отдохнуть. Потянет третья, мы будем работать для того, чтобы делать приятно близким. Да? То есть как бы и в этой модели, которая такая как бы больше психологическая или психотерапевтическая, в этом подходе мы видим, что среди всех этих желаний, да, то есть как бы возникает некоторое равновесное желание, и это вообще не сила воли. Это желание… которая соткана из разных других желаний и их противовесов. Да, и, по сути, является собой такое какое-то внутреннее решение заниматься каким-то видом деятельности. Точно так же, если мы говорим, например, про занятия спортом, если нам их не получается делать, это значит, что у нас есть желание красиво выглядеть, быть здоровыми привлекать женщин, э, гордиться быть довольным собой, э, заниматься, потому что так принято, да, то есть так, или там не подвести папу или дедушку, которые были спортсменами. И точно так же из этих всех равновесных желаний вытекает желание продолжать заниматься спортом. И, да, то есть когда мы говорим о желаниях, да, то есть надо понимать, что это совсем другой слой, другая среда, и там про силы вообще, ну, как бы, даже рядом не стояли. Хотя, с другой стороны, конечно, на то, чтобы воплотить какое-то желание ходить в зал и заниматься бизнесом, сила у нас тратится. Просто вы должны понимать, что сила тратится из других источников, и тут напрямую с силами мы никак не связаны. И даже в этом подходе, да, то есть, как, о котором мы говорим, если мы смотрим уже на эти желания и то, как они нас тянут в разные стороны и заставляют заниматься какими-то делами, мы можем… Э даже не прикасаясь к силам пока, да, мы можем делать некоторые очень хорошие и полезные вещи. Мы можем по-разному жить нашу жизнь. Мы можем жить нашу жизнь осознанно, осознавая для чего, почему, насколько долго и сколько сил мы будем вкладывать на то, чтобы то, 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 какая там еда нужна мне, какой дом нужен мне, да, то есть, потому что желания, они бесконечные, будут дергать и тянуть в разные стороны. Поэтому, если осознать и включить разум и упорядочить себя, то можно свою жизнь очень быстро систематизировать, найти дополнительные ресурсы, освободить кучу времени, кучу сил, да, то есть, ну, осознанность тут ⁇ это наше все. Можно жить не особо осознанно. И э, на практике, да, то есть, если мы говорим больше про осознанный способ жизни, и неосознанный, то они выливаются в такие два способа проживания жизни, которые в народной традиции названы ⁇ позволение ⁇ и ⁇ ломление ⁇ Чем они отличаются? Дело в том, что э, ломление это более привычный нам, э, с, э, как наследие еще из Советского Союза, способ проживания жизни. Это когда надо что-то сделать, надо упереться. И вот выбор был прост: Я или Родина. Партия сказала надо, комсомол ответил есть. Да, то есть это берешь лом в руки и идешь, и колпашешь зайчиков, там, ну, то есть, как бы там, не знаю, там делаешь дырки в асфальте, пилишь дрова, да, то есть, и ты умираешь, ложишься грудью. И этот подход он транслируется на все на работу с телом, на отношения. Жена сказала, что ее надо удовлетворить, значит, надо, значит, не буду с нее слезать три дня и три ночи, пока уже не запищит, что уже хватит. Да? На построение бизнеса надо зарабатывать, значит, будем пахать, значит, всех нагнем, и все должны работать. Да? То есть как бы все хорошо, результат достигается. Единственное, что та трата сил, которая идет, ну, то есть для достижения некоторых вещей, ну, то есть э, есть еще оттягивающие желания другие, да, то есть, которые игнорируются, режутся, да, то есть и человек, когда он ломит, и он ломает себя. Слышите, да? То есть если мы ломим как ломовые лошади, то мы еще параллельно заламываем некоторую часть себя, некоторые свои другие вещи, которые не, не учитываются. Потому что на них всегда нет времени, потому что всегда есть какая-то занятость, потому что просто так вот не сложилось. Да, то есть, и таким образом в проживании жизни мы получаем такой как бы хорошо прочерченный зубилом в скале путь. Позволение, с другой стороны, это некоторая другой, другая стратегия проживания своей жизни, и она больше похожа на распутывание вот этих вот клубков, вот этой паутины желаний. Для нее нужно более высокая осознанность, нужно умение находить в себе и признавать некоторая взрослость, такая внутренняя готовность и смелость для того, чтобы обращаться внутрь, и смелость для того, чтобы позволять себе делать вещи, которые не, не очевидным образом связаны с происходящим. Ну вот очень часто, например, ситуация, когда для владельцев бизнеса или каких-то корпораций, или для людей, которые приходят просто истощенные и выгоревшие, я рекомендую делать совершенно непонятные вещи. Да? То есть как бы, после того, как мы с ними работаем, да, там, в индивидуальном ключе или в групповом, иногда получается, что нужно вообще оставить пока на время дела. И не то, что там уехать где-то в Индию и, и чем-то там заняться, нет. А, например, поехать там к родителям. Да, то есть поговорить с родителями или это бывает какая-то ситуация уделить время ребенку. Да? И когда закрывается какая-то оттягивающая часть, сила перестает теряться и человек возвращается к работе с большей радостью вдохновением и он находится в позволении, потому что он позволяет себе в каждый момент времени делать то, чего именно, именно ему хочется. И со временем после ну, условно говоря там годовой программы работы с человеком человек научается слышать себя, чувствовать свои желания, Удоделять им на достаточное время и э, силы, размещать в пространстве разные части своей личности и в своей жизни, да, там, и в разных отношениях, и становится более целостным, более живым, и, условно говоря, он лучше ориентируется в хитросплетениях своей жизни собственной и начинает видеть и понимать лучше других людей. И эти подходы, да, то есть они издревле наблюдались, они были видны, и вы всегда можете увидеть человека, который э, позволяет себе делать или который ломит и за которым тянется ворох хвостов которые его должны тянуть все-таки в другую сторону потому что но ну, жизнь она устроена немножко более интересно более глубоко более ярко чем выключатели или краники на да? то есть и поверьте мне что если вы начнете разбираться в себе идти к себе познавать себя да, то вы сможете кроме позволения и ломления открыть себе еще очень большое количество разных черт, найти в себе очень много интересного, встретиться с новым собой. И если вам будет нужна помощь в этом пути, то я буду рад вам подмахнуть. Вот. А в данном видео я считаю, что мы тему раскрыли достаточно, да, то есть и вы увидели, что то, что подразумевается в современном мире под силой воли, вообще отношения к силам не имеет, является просто равновесные желаний, и чем больше человек осознает свои желания, свои особенности и себя, тем больше у него шансов все-таки проживать жизнь не в состоянии ломления, а в состоянии позволения. И я именно этого вам и желаю, и также вам счастья много, здоровья, вдохновения и огромного количества сил по вашей жизни, для достижения ваших результатов. Спасибо.